В Ленском районе в последнее время уделяют особое внимание развитию здравоохранения. Строятся, ремонтируются больницы и направляются молодые кадры. Толчком для этого стали встречи руководства республики с населением, во время которых решаются вопросы прямо в зале или даются поручения. О том, как это происходит, в сюжете нашего корреспондента Александра Хлопковой. Еще в 2012 году на встрече с населением с Егором Борисовым жители Ленского района озвучили проблемы здравоохранения. Наиболее остро на тот момент стоял вопрос о ремонте центральной районной больницы. Прежде всего, мы должны заботиться о здоровье человека по трем направлениям. Первое, все-таки любой человек, который появляется на свет, и который уже начинает взрослеть, он должен думать о своем здоровье. Сам лично должен думать. У нас нет культуры здоровья. Мы к своему здоровью относимся как к какой-то вещи, которые нас как будто не интересуют. То есть речь идет о том, что первое направление по здравоохранению – это прежде всего забота о здоровье каждого конкретного члена общества, конкретного человека, который называется профилактика. Мы должны заниматься профилактикой своего здоровья. Ранее на эти работы деньги выделялись только из муниципального бюджета, но уже в 2012 году из республиканской казны направили более 17 миллионов рублей. Львиная доля из этих средств пошла на капитальный ремонт противотуберкулезного диспансера. В прошлом году по госпрограмме на капремонт выделили более 25 миллионов рублей. На эти деньги капитально отремонтировали лечебный корпус в поселке Витиме, стационар, поликлинику и инфекционное отделение в Ленске. В селе Ортанахаре построили амбулаторию, в Бичинче – ФАП. К 2016 году запланировано строительство еще 6 ФАПов в селах Иннялых, Хамра, Батамай, Нотара, Дорожный и Чамча Ленского района. Полностью отремонтирован главный корпус. Это неврологическое отделение, терапевтическое, частичный ремонт хирургического отделения и операционный блок. Далее проводился ремонт гинекологического отделения, детское отделение, и в настоящий момент проводятся ремонтные работы родильного отделения. Проведен также частичный ремонт инфекционного отделения, которое у нас находится отдельно. И проведены ремонтные работы, косметический ремонт в амбулаторно-поликлиническом подразделении. Еще одной проблемой здравоохранения ленчали назвали нехватку кадров. Но уже к 2013 году в Ленский район после окончания интернатуры трудоустроились 4 врача и 6 человек среднего медицинского персонала. Один стоматолог работает в Нюйской больнице по программе «Земский доктор». На сегодняшний день заключено 8 договоров с выпускниками вузов по специальностям терапевт, невролог, офтальмолог, хирург, лор и травматолог. Прибытие этих специалистов ожидается в течение ближайших 2-3 лет. Значит, если у нас не хватает каких-либо отдельных узких специалистов, мы работаем на договорной основе со специалистами лечебных учреждений города Якутск. В частности, у нас регулярно работает врач-офтальмолог, специалист Республиканской офтальмологической больницы. В течение этого месяца работал врач-эндоскопист. Значит, на период отпусков мы приглашаем врача-хирурга из РБ-2, из Центра экстренной медицинской помощи. Он работает у нас уже не в первый год, ну и планируется в этом году также его работа в хирургическом нашем отделении. Подобные встречи помогают жителям решать накопившиеся проблемы и дают новые идеи руководству для улучшения жизни граждан. Под контроль берется все, о чем обсуждалось на встречах руководства республики с населением. Александра Хлопкова, Светлана Балеева, НВК Саха, Ленск, Якутск.